Привет, друзья! Это опять я, про лодки 61. Сегодня мы находимся в Алании, 2023 год, 12 июня. Значит, сегодня хочу поговорить о том, что в нашем полку прибыло. Появился у нас очень-очень отличный моторист, да, лодочных моторов. Всю жизнь он с моторами. Сейчас ставлю фотографии или ролики. Который он делал. Зовут его Дмитрий, знает весь Ростов его. Значит, что хотелось сказать. По всем вопросам пишите мне, я держу связь через меня. Будете, я потом вам дам номерок его телефона, по какой проблеме у вас, какая проблема с мотором, да. Это что касается технической части мотора, то есть какой-то совет он вам даст, да. Сколько уже я с ним работаю, отличный человек, отзывчивый, всегда идет на уступки тоже. Ну, вообще нормальный мужик, что говорить по-нашему, да. Ростов, Ростовская область, пожалуйста, Краснодарский край, спрашивайте, привозите моторы. Он все сделает, у него большая мастерская. Сам он с детства на воде тоже. В общем, я с ним пообщался, и общался не раз. Скоро сделаем все вместе ролик, да. То есть это что касается ремонта моторов, не продажи моторов, а ремонта моторов. То есть большие, 300-ки, 200-ки. Все этот человек делает. Обращайтесь, этот ролик посвящен ему, да, Дмитрий, здорово. Вот тебя начинаю тоже продвигать, как бы, может кто-то издалека, что-то, какой-то совет. Там насчет оплаты, это не ко мне, это уже договаривайтесь сами. Я только могу вас посоветовать, то есть дать номерочек. И как бы все, по всем вопросам я оставлю WhatsApp, смотрите, да, ниже WhatsApp. И будете звонить, я передам, или напрямую потом, ну, договоримся, в общем, качественный человек делает качественно, на года. Опять мы работаем не на количество, мы работаем на качество, еще раз говорю. Ну, Турция, да, отдыхать приятно. Сегодня первый день без пива, и сегодня же я улетаю, так что, ну, как-то так. Выхожу уже, все, 13-го начинаем работать в усиленном режиме. Начинаем лодки, моторы. Жарко тут, короче. Да, Дмитрий, насчет Дмитрия, хороший человек, обращайтесь. Я плохого не посоветую, потому что сам общаюсь, да, и как бы к негативным людям я стараюсь тоже не то, что вообще не разговаривать, не дружить, ничего, тем более по теме. Все, уважаемые, обращайтесь. Это был Дмитрий по ремонту моторов, да, ремонт или обслуживание, или можете ему на консервацию привозить, можете привозить его на обслуживание, в общем, да. Это был я, Евгений, про лодки 61. Давайте, Турция, 2023. Ну, также, друзья, в продолжении сказанного Дмитрию, да, еще раз повторюсь, человек ответственный, человек, ну, достойный, такой, с хорошей, большой буквы, да. О, у нас молитва пошла. Значит, что касается, опять же, ремонтов, обслуживания, на зиму консервации, все, обращайтесь, все он вам подскажет, все он вам может даже это привезете, сделает. Так что смотрите мои ролики, мы продвигаемся уже, как бы и ремонт уже, да, у нас можем сделать. Так что обращайтесь. Гарантия, конечно, есть. На Ханкае у меня есть гарантия 12 месяцев. Кто говорит нет, я официальный дилер Ханкая. У нас 12 месяцев гарантии, значит. Еще раз говорю. А по ремонту это уже, конечно, к Дмитрию, наш тоже хороший друг. Еще раз его рекламирую, да, потому что человек хороший. Ты ж, блин, как кричит. Так что, уважаемые, давайте про лодки 61, подписывайтесь, ставьте лайки, набираем обороты, ставьте лайки, еще раз лайки. Не проходите, поставьте лайк. Давайте, друзья.